Муж стал на меня постоянно орать, что его одежда непонятно чем пахнет, и сказал, что это все из-за того, что я не чистила нашу стиральную машинку с момента, как мы ее купили. Я, конечно, была в шоке от такой предъявы, но чтобы избежать конфликта, позвонила своей коллеге, а та мне посоветовала эту популярную находочку с Wildberries. Она сказала, что эта штука точно решит мою проблему. Пришла моя находка очень быстро. В наборе целых 12 штук по очень бюджетной цене. Это вот такие таблетки для очистки стиральных машин. А применение у них супер простое. Нужно закинуть одну таблетку в стиральную машинку и поставить на 60 градусов долгую стирку. Ну и давайте посмотрим результат. Офигеть, я просто в шоке. Как круто очистила стиральная машина. Как думаете, муж меня простит? Артикул для вас в описании.